Нижней губой мы должны перекрыть зубы, закрыть их, нижние, соответственно. Натянуть улыбку. То есть вот прям сделать, да, натяжение, рот использовать, наш речевой аппарат. И верхняя губа, мы про нее вообще не думаем. Она, мне кажется, должна лечь сама. Вот. И дальше я вам советую язык вот, чтобы он погулял возле зубов и потолкать воздух. Воздух должен проходить между языком и передними зубами. Вот, и язык где-то гуляет, не выходя за передние зубы.